И только после прошествия нескольких дней забудьте, пожалуйста, рассматривать вопросы. И я прошу вас, любую политическую силу, не в зависимости, как будут дальше складываться наши с вами отношения. Чтобы вы. Мы... Вы сейчас дестабилизируете ситуацию. Я предлагаю вам, чтобы вы... сейчас этого делать нельзя делать я еще раз вам объясняю это учреждение мэрия города Харькова мы работаем и живем по законам Украины и я прошу вас чтобы ваша воля и и выражение ваших мыслей не дискредитировали в целом и в общем город Харьков Давайте успокоимся. Это делают для того, чтобы вся власть пришла и сказала, а, что наша лохина плохая, что наша милиция, да, чтобы заковать наших ребят в цепи.